Тут за окном куролесит рябая вьюга. Я залезаю в постель, забиваюсь в угол и одеялом кроюсь, как шалашом. Чтобы не пахнуть ночью, глухо и слепо, нужно шептать стихи, припасенные с лета, думать о чем-то радостном и большом. Я и шепчу молитву свою потайную, а по паркету буковки в рассыпную крохотных пяток бесчисленным топотком. Я и шепчу о чем-то отчаянно вечном, и суетятся волшебные человечки, каждая мерцает тоненьким голоском. Новорожденное, новорожденное племя, все спокойнее становится, все теплее, звездную пляску вижу из шалаша, и нет ни рябой каморки, ни вьюжной жути, только июльское небо в искристом кунжуте, только что-то огромное, как душа. А все почему? А все потому, что любовь не знает ни пола, ни потолка. Любовь не умеет перья, любовь не хочет неба. Любовь, как выйдя в люди, как будто в небо увидеть в толпе от звездного двойника. Огромная сила начнется в твоей груди и скажет «Свети!» И скажет «Иди и свети!» И как замереть не пытайся, окаменело, пойдешь, оставляя сомнения позади. И страшно не будет, поскольку рука в руке. И музыка сверх заглушит завистливый гул. Ты словно в реке отразишься в своем двойнике. Ты скажешь «могу». Ты скажешь «я правда могу». А тем, кто осудит, ты скажешь «меня не судите». И тем, кто не видит все это, услышит поэта. Опрочем, Господь судья, и он же свидетель. И он же ответчик всему, что у них наболело. Ведь каждому жизнь дана, и всего одна. А ты покошачьей посмотришь сквозь тьму девятой, ты руки объятию раскрыв, не замрешь распятой, но вдруг расцветешь звездным пламенем сквозь времена, поскольку от жизни, в отличие, ты не одна. И так по волнам твой горящий пойдет корабль, что станет объятием самая гордая крепость. И те, что не брали ее, а лишь только врали, и те, что играли с огнем, и ему проиграли, замрут и затихнут, одним этим пламенем греясь.